Несколько лет назад высоко в Альпах археологи обнаружили укрепления австро-венгерских войск, в которых осталось большое количество вещей того времени. На целое столетие пещера была буквально запечатана слоем снега и льда и совсем недавно вновь обнаружена и активно исследуется. Пещера находится почти на самой вершине горы Скорлуца, и, что интересно, пещера неприродного происхождения. На момент 1915 года, когда построили убежище, это была очень важная стратегическая точка. Расположившись на высоте 3000 метров над уровнем моря, австро-венгерские войска взяли под контроль перевал, где проходила граница сразу трех государств – Италии, Австрии и Швейцарии. На протяжении всего хода войны итальянские войска пытались вернуть под контроль высоту, но у них это так и не вышло. Таких сооружений австро-венгерская армия построила в этой местности немало, образовав целую сеть оборонительных укреплений. Убежище забросили сразу после подписания Австро-Венгрии мирного договора 3 ноября 1918 года. Войска очень быстро покинули местность, и многое осталось внутри. За несколько последующих лет сильные морозы и снег буквально запечатали пещеру, превратив ее в самую настоящую капсулу времени. Вскрыли ее только в 2015 году, то есть почти столетие спустя, а помогло специалистам найти убежище и глобальное потепление. Изменение климата стало потихоньку растапливать лед вокруг пещеры, и археологи заметили открывшиеся деревянные конструкции вокруг нее. Поняв, что это один из объектов сети оборонительных сооружений, они начали раскопки. Внутри их ждал действительно большой сюрприз. Перед тем, как попасть внутрь укрепления, необходимо было пройти через небольшой коридор. Чтобы минимизировать риск обвала при бомбардировке, строители залили бетонный каркас и укрепили его металлическими балками, что значительно усилило конструкцию. Само убежище было довольно больших размеров. Внутри был барак с печью и койками на 20 человек, а у командира и вовсе была отдельная комната. Спали солдаты на мешках, набитых морскими водорослями. По мнению специалистов, выбор такой набивки не случайен, эти водоросли имели антисептические свойства. Даже полы — это не просто голый камень, а настил из досок, который, кстати, также отлично сохранился. Некоторые перекрытия и стены также были деревянные. Таким образом, внутри сделали отдельные помещения под разные нужды. На стенах были крючки для того, чтобы вешать амуницию, одежду и так далее. Все было сделано для того, чтобы солдатам комфортно служилось в таких суровых условиях. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.